Всем привет! У нас наконец-то наступила весна, март месяц, немножко потеплело. Мы выбрались в лес, будем теперь вообще почаще выбираться. Потому что, как будет позволять погода, так и будем выбираться. Сейчас погода чудесная, и в сегодняшнем видео я вам хочу показать, как с помощью вот такого вот огнева разжечь в лесу костер. Естественно, если у вас нету ни спички, ни зажигалки. Когда есть спички, зажигалка, то проще ими разжигать. Но у меня всегда при себе вот такое вот огнево. И сейчас посмотрим, как с помощью его я буду разжигать костер. Для этого мне понадобится немного березовой бересты. Она отлично подходит для этого дела, потому что она очень смолистая. И буквально каких-то 5 минут и у нас будет костер. Вот еще в качестве трута, с помощью чего разжечь костер, подходит вот этот вот мох, который на березах растет. Так же само, как сама березовая вот эта вот береста, также и этот мох. Он довольно-таки сухой и очень легко возгорается. Ну что, я вот по сути насобирал. Этого нам будет достаточно. И давайте сейчас найдем подходящее место и разожжем костер. Значит, с чего составляется это огнево? Вот здесь вот магний и здесь сам кремень. Мы сначала немножко настружим немножко магния, чаки, и потом кремнем это все дело зажжем. Чаки. Удобнее, конечно, это когда на каком-то пне делать. Но я здесь поблизости этого пня не вижу, на котором это удобнее делать. Поэтому придется вот так просто на листьях. Ну вот оно разгорелось, вы видите вот этот черный дым. Это за счет того, что много смолы в самой бересте. Буквально 2-3 раза я чиркнул. И вот вам, пожалуйста, костер. Дальше просто подбрасываете палочки. И все. Сейчас я это все дело потушу, чтобы не было, естественно, в лесу пожара. Вот с помощью вот такого вот девайса огнева, я не помню, говорил или не говорил, что покупал я его на аукционе eBay, всего лишь $1 цена. И вот такого вот ножа, может у вас быть другой нож, я хожу с таким ножом все время в походы. Можно очень элементарно разжечь костер. Все, всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь и до новых видео. Пока-пока.